Друзья, добрый день, с вами Станислав. Сегодня у нас 8 января 2022 года. Вот я дошел до своей любимой просеки, которую я летом собираю грибы. Но опять же, сейчас уже снега много, дальше мне никак не пройти. Ну, пройти только на лыжах, но мне с собой их не взял. Я не ожидал, что здесь вообще можно дойти куда-либо сейчас, дальше, чем нефтепровод мой, который около парковки. Но пройти можно. И сейчас минус 19 уже. Утром было так же, хотя обещали, потеплее будет. Но прогнозы не сбылись, как всегда. Поэтому сейчас холодрыга, руки мерзнут, ужасно мерзнут. Все мерзнет, в принципе. Но я решил все-таки пройти, посмотреть, лосей, может кто-нибудь встречу. Но пока нет никого. Может из-за того, что, конечно, здесь хоть и намело, но следов как таковых я тоже не нашел. Пару лосей было, следов лосей, пересекающих дорогу. Но на это все. Я думаю, что все-таки лоси сейчас где-то около дороги, около трассы. И так такую даль, в глухие места, они уже отсюда ушли. Буду искать их там теперь, в следующем видео. Так что с вами, друзья, был Станислав. Пойду дальше. Я сейчас вам покажу, как выглядит лес. И потом сравним этот же лес осенью и летом. Чтобы вы просто понимали, какое разнообразие здесь пейзажей. В отличие от зимы и от лета. Я сейчас это все снял, и будет видео, я в следующий раз покажу, не в следующий раз, конечно, но летом покажу, как отличаются пейзажи, на нынешней ситуации, когда снегом все навело, и когда здесь чистенько, травка зеленеет, солнышко блестит, и тому подобное. Так что пойду, потому что ноги стынут, руки стынут. Конечно, я немножко не подготовился, не ожидал, что так получится у меня. Но это, конечно, мой косяк, ребята. Но что есть, да? С тем и живем. Так что, я думаю, все будет лучше в следующий раз у меня. Но пока как-то все уныло и худо. Ладно, друзья, не буду вам плакать. С вами был Станислав. До встречи, увидимся. Пока.